Номинативус сингулярис существительных третьего склонения образуется двумя способами – сигматически и асигматически. Сигматически – от названия буквы греческого алфавита «сигма», то есть при помощи окончания «с», образуется номинативус сингулярис существительных мужского и женского рода с историческими основами на «б», «п», «м», «и», «ц», «г», «т», «д». Основы на «б», «п», «м», «и». В номинативус сингулярис основа не изменяется. Основа «плеб», номинативус сингулярис «плебс». Основа «стип», номинативус сингулярис «стипс». Основа «ем», номинативус сингулярис «емс». Историческая основа «фини», номинативус сингулярис «финис». Основы на «т», «д». В номинативус сингулярис «т» плюс «с», «д» плюс «с» дают «с». Могут происходить фонетические изменения гласных. Основа «пэд». Номинативус сингулярис «пэс». Основа «салют». Номинативус сингулярис «салюс». Историческая основа «милет». Номинативус сингулярис «милес». В косвенных падежах гласный «э» перешел в «и». Основы на «ц», «г». В номинативус сингулярис «c» плюс «s» и «g» плюс «s» дают «x». Основа «дуг» – номинативус сингулярис «дукс». Основа «лег» – номинативус сингулярис «лекс». Асигматически, то есть при помощи нулевого окончания, образуется номинативус сингулярис существительных мужского и женского рода с историческими основами на «л», «р», «н», «с», а также всех существительных среднего рода. Основы на «лр». Номинативус сингулярис совпадает с основой. Основа «консуль». Номинативус сингулярис «консуль». Основа «уксор». Номинативус сингулярис «уксор». У существительных на «тер» гласный «э» в косвенных падежах выпадает. Основа «патер» – номинативус сингулярис «патер», генитивус «патрис». Основы на «он» – в номинативус сингулярис конечный «н» отпадает. Основа «сермон» – номинативус сингулярис «сермо». Основы на «ин» – в номинативус сингулярис конечный «н» отпадает. Гласный «и» переходит в «о». Основа «ордин» – номинативус сингулярис «ордо». Основа «маргин» – номинативус сингулярис «марго». Основа «гомин» – номинативус сингулярис «гомо». Многосложные основы мужского и женского рода на «ис», «эс», «ос». В номинативу сингулярис и в других падежах происходят фонетические изменения. Так, между гласными «с» переходит в «р», перед «р» гласный «и» краткое переходит в «э» краткое. Основа на «р», которая возникла из «с», у большинства существительных стала формой номинативу сингулярис. Основа «цинис». Номинативу сингулярис «цинис». Генитиву сингулярис «цинерис». «С» между гласными перешло в «р», и краткое перед «р» перешло в «э» краткое. Историческая основа «мулиес», номинативус сингулярис «мулиер», генитивус сингулярис «мулиерис». Между гласными «с» перешло в «р», основа на «р» стала формой номинативус сингулярис. Историческая основа «арбос», номинативус сингулярис «арбор», генитивус «арбурис». «С» между гласными перешло в «р». Основа на «р» стала формой номинативу сингулярис. Односложные основы мужского и женского рода на «с». Номинативу сингулярис совпадает с основой. В косвенных падежах «с» переходит в «р». Историческая основа «флёс». Номинативус «флёс», генитивус «флёрис».
«с» между гласными перешло в «р». Основы среднего рода на «мен». Номинатив у сингуляре совпадает с основой. В косвенных падежах гласный «э» переходит в «и» краткое. Историческая основа «номен». Номинативус сингулярис «номен», генитивус «номинис». «Э» в основе перешло в «и» краткое. Основы среднего рода на «с» – «ос». Номинативус сингулярис совпадает с основой, но происходят фонетические изменения гласных. Гласное «о» – «э» переходит в «у». В косвенных падежах между гласными «с» переходит в «р». Историческая основа «корпус». Номинативус сингулярис «корпус». «О» перешло в «у». Генитивус сингулярис «корпорис». «С» между гласными перешло в «р». Историческая основа «генес». Номинативус сингулярис «генус». «Э» перешло в «у». Генитивус сингулярис «генерис». «С» между гласными перешло в «р».